Доброго ранка, та панове. Мы продолжим нашу программу, как мы обещали. У нас в гостях. Видатна людина, і це дійсно так, футболіст От, стосовно тренера. Зараз ми поговоримо теж, але не тільки про це. Володар Золотою Буд це 1994 року. Відомий знаний футболіст як в Україні, як в Росії, як в Іспанії, так і в світі. В цілому Олег Селенко, який в рекомендаціях не потребує доброго ранку. Доброго утро. Як дістався без пробу без заторів на дорогу, як кажуть заїчники? Ну, зараз пока ще більше міді, тому що в принципі у нас вже починаються затори і з треба... надалося. тоже <анкредит> бороться. Ну а как взагалі эти проблемы решают в Испании, где тебе довелось побывать не один рик. и чи есть такая проблема там взагалі? Ну есть проблема, но в принципе большая проблема у нас в центре, и то, что большие заторы, это, конечно, как люди оставляют свои машины. Там с этим серьезно борются, большие штрафы, и поэтому никто не оставляет машины на место, где проезды автобусы, троллейбусы, городской транспорт, и также где не в положенных местах. Поэтому раз штраф, потом штраф, и это выливается в достаточно приличные деньги. Я думаю, вот это у нас сейчас главная проблема, потому что машин не столько много. Ты знаешь, сегодня 14 листопада, а вот мы так себе домовились, что що... да взагалі все студии мы никогда не брешем. Поэтому одразу до тебя запитания, как то кажут, прямо от в очи. А че ты порушил правила дорожного руху? Ну да, довольно часто, потому что это как бы... Моя, а дата моя проблема, ну кто кто же у нас в стране не давал взяток, поэтому это же считается не взяткой, это как так, чтобы расход мирным путем называется, потому что составлять даже люди готовы и раньше были платить, но это все пока составляют, раньше надо было вкасывать, это все долгие вещи, поэтому это усложняет жизнь. А? Например, в Испании, там, в Англии, где в Великобритании такого нет. Там, то есть, все строго. А скажи, будь ласка, говоримо, безумовно про Євро 2012, не тільки про Київський динамо, трошки, ну, через декілька хвилин. але між тим. Скільки грошей потрібно вкласти, щоб Україна стала чемпіоном Європи? То, я думаю, тут не только в день. Это, конечно, желание страны. Потому что, чтобы підняти чемпіонат, необходимо на достаточно высокий уровень. Когда хотя бы команд 10 будет хорошего уровня и бороться все приблизительно за место в Лиге Чемпионов, скажем так. Для этого необходимо иметь хорошую инфраструктуру и желание игроков, а также все начинается с детско-юношеского футбола, который надо поднимать на довольно высокий уровень. Поэтому если считать в деньгах, это очень трудно. Считать в таких нематериальных как бы, понятиях, вот тогда с этого надо и начинать, в принципе. Які на твій погляд основні проблеми от з того, що ти прорахував, і чи існують вони в українському футболі на підготовчому рівні, чи на рівні команд базових команд, клубних чи збірни отачі харда, тренерів? Чи варто взагалі ставити за мету недосяжну мрію стати чемпіоном Європи? Чи можливо варто якось тверезо ну, розраховувати власні сили і Ні, лиси? Ну, цілі треба завжди ставити великі, з часом можно к ним приходить. А на данном этапе, конечно, необходима поддержка именно не самих уже сборных высокого уровня. Надо смотреть, откуда берутся игроки. Надо сработать с детско-юношескими школами. И еще самая большая проблема, которая у нас сейчас существует, это переход футболистов из юношеского, так сказать, юниорского футбола во взрослый. И мы смотрим, как бы это, не знаю уже, должны психологи работать или как-то вот эта проблема ярко выражена, что мало игроков переходит в большой футбол, как бы тормо, затормаживаются на уровне там 18-20 лет когда заключают контракты, и после этого многие перестают играть. А скажи, будь ласка, вот э, чем можно поревняти, ну так, досить умовно, зарплаты футболистов, э, скажем, 10-15 лет тому, и зарплаты сейчас? И если нет, то в чем же тогда причина то, что результаты не показываются? Ну, как бы трудно говорить, потому что, когда вот распался Союз, начинался чемпионат Украины, тогда, в принципе, почти зарплат не было, скажу так. А потом возрастали, но ну, я думаю, вот первое о том, что я сказал, потому что игроки сейчас заключают контракты и после этого перестают играть. И это пока для нас проблема Но... именно психологии, менталитета. То потому... выходит, мы богато платим. Ну, на данном этапе, конечно, потому что у нас даже иностранных игроков заманивают деньгами сюда, чтобы поднимать чемпионат. Свои игроки сейчас, кто разыгрался, они получают на больше, намного больше, чем европейские игроки такого же уровня. Я не говорю, игроки уже uh -huh. высокого уровня. А такого же уровня получают в два раза и, там, и в три меньше. Поэтому это, конечно, завышена скала. И, например, когда сейчас заключают контракт с юными, скажем так, дарованиями, им сразу говорится, делают более-менее контракт, и после этого они считают, что все уже достигли. И я думаю, конечно, это хорошо, что делают, но пока менталитет наших игроков, которые, вот я же почему говорю, надо уже в детских юношах работать, психологи, что ты должен играть, получать футбол, завоевывать титулы, подниматься, вот тогда ты будешь расти. А если уже один контракт, то и вот в Европе это когда играешь, хорошо чувствуешь. И раньше у нас такое было. А сейчас как бы В Україні я то пропало, скажімо так. Євро 2012, національна збірна України, на твій погляд, ну не будемо говорити про різні ланки, захист, а не будемо говорити про хавбеки, Давай поговоримо про напад. Він тобі все ж таки ближче. А, це проблемна зараз зона України? Шевченко, Мілевський, ну, я Воронин. думаю. Вже... Не секрет, что это сейчас одна из самых проблемных зон, потому что ну, Шевченко уже, как бы, я думаю, доигрывает. Да, его карьера была великолепная, сейчас уже травмы, все. Конечно, я понимаю, что хочет дотянуть до Европы, чтобы хороший уход. Я думаю, как бы, вот его цель будет через игры подготавливаться, именно набрать форму чтобы есть медикаментозные возможности поднять mm -hmm. будет форму, но неизвестно в ком он будет состоянии к этому моменту все равно. Также и Воронин после чемпионата России тоже может и как бы в сборной Воронин не так ярко выделяется уже в последнее время как в клубе. И также Милевский. для меня это сейчас он уже играет полузащитника не не яркого выдающегося нападающего. И получается что но ну, может быть, варто на тра, больше, швидше на траулізувати, ще когось ну, ну, я я думаю, красу. это вообще не подход к сборным. Потому, для меня это всегда секрет, если мы не можем сделать достойных нападающих в сборных, то надо начинать с себя работать больше в юношеском футболе. Это самый легкий путь выбрали. Натурализовывать и все. А я думаю, что трудный путь это идти, как бы, выращивать своих, давать им место в составах, отпускать. Я уже сейчас говорю о том, что надо игроков наших молодых отпускать за рубеж уже в юном возрасте. Пусть они там играют в командах. А у нас сейчас большинство игроков, которые. Такий приклад Ящука, да? Можно... А? Приклад тоже. Ну, щука. Щу... А, нет, ну разных есть. Просто сейчас не в том дело момент такой настал, что у нас много. если сейчас посмотреть, сколько игроков молодых, принадлежит Динамо, Киев и Шахтеру, то это можно на 3-4 сборных насобирать. Практически этот чемпионат Украины новый можно Вот, начать. поэтому ж... они или в арендах в этих клубах, где особо им не хочется играть. И поедут, посмотрят, как надо относиться к делу в Европе, как надо расти, подниматься. Я думаю, это будет потом, если что, вернуться, тем более сейчас. В основном все возвращаются сюда, потому что зарплаты хорошие, жить дома лучше и легче. Поэтому, я думаю, это все со временем возможно. А как, между прочим, вот, все повертаются сюда. Как повернулся Олег Селенко, который играл, до речи, вот еще вопрос, как повернулся Олег Селенко до Украины, но перед тем, почему выбрал выступать за сборную России все что. Ну, на тот момент, я же говорю, как таковой, мы, я же еще сыграл первую игру за сборную Украины, но как таковой сборной даже и не было. Это было так, сборная клуба в первый раз собрали, и в перспективе, это, я уже так понял, должно сборной расти новой поколение поколение, которое уже не видело чемпионата, скажем так, Союза. Ну, некоторые игроки остались. Ну, кто, во-первых, вырос в Украине, кто будет действительно продолжать. А я вернулся в ту сборную, в которой играл, потому что это была сборная СССР, потом сборная СНГ, потом сборная России. Это было одно поколение, которое все вместе играли. И тут я даже выбор у меня не стоял. А что, что повернуло тебя до Украины, до Киева? Ну, как бы я уже и после как... Заканчивал карьеру, когда травмы, у меня тут и семья была и как бы жизнь, и пока ездил туда-сюда, но потом так жизнь сложилась, что понемногу начал тут заниматься делами и думал, что потом уже в тренерскую работу пойти и так уже как бы когда семья тут, родители тут, то уже потом выбор уже не стоял, куда возвращаться. И я при... еще в начале, когда возвращался, в принципе, для меня после того, как я уезжал, в принципе, еще из Советского Союза, когда там 92-93 год, да, это да. еще мы жили как бы все, хоть у, распались, у да, да, да. И я возвращался как бы в ту страну, где, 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 Вы где, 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 откуда уезжал. Поэтому... Потом уже, когда понимаешь, живешь тут, начинаешь, что уже действительно разное все, особенно в последнее время. Но уже, конечно, прижился, сейчас второй раз женился, уже дети растут новые тут. Поэтому деваться некуда уже. Все корени уже тут. Потому да, что да. сам трох играешь. Ну, конечно, потому что мы постоянно бегаем и с ветеранами и Киевского, Динамо ездим. И сами между собой. Чемпионат Киева среди ветеранов есть. Сейчас даже не, иногда приходится играть по 3-4 игры в неделю. А у нас тут... Игроки, которые готовят, говорят, что им много две игры в неделю играть. Поэтому это, это все отговорки. Весь мир давно так играет, и все, все у них великолепно получается. А что насчет тренерской работы? Ну, тут у нас как-то у меня есть своеобразные проблемы, потому что в определенный момент я закончил тренерскую школу. Есть mm -hmm. лицензия, просто чтобы идти дальше, надо какие-то предложения. Но у нас все это есть как бы или круг такой тренерский, куда очень трудно трудно влезть. Где... Навид, навид Соленко. Ну да, потому что как бы команды высшей категории, скажем так, там 3-4, они приглашают уже тренерские кадры, которые дают с репутацией. А остальные команды, они стараются приглашать своих, кто ближе к руководству, к президенту, кто выполняет как бы, такие, их, не, их не поручения, их не дела. Поэтому пока у нас, вот, как в России, перешел момент один, когда тоже так было, а потом уже поняли, что тренер должен тренировать. И отсюда От з уровень російського футболу піднявся, а поки наш уровень чемпіонату в принципі, стоїть на місці. А, дуже коротко і стисло. Не можемо минути київське Динамо, тобі рідне та близьке. Що з командою? Начебто повернули хорошого тренера, начебто і часом відбуваються якісь події, але стабільності бракує і результату поки що немає. Хоча, з огляду на ситуацію, по перше місце, поки після першого. Ну я думаю, чемпіонату. що найбільший питання... вопрос... В этом уже, я так понимаю, надо задавать претензии к игрокам предъявлять, потому что так как игроки и тренер может как угодно тренировать, находится все в разной форме постоянно. То в хорошей потом мы смотрим провалы очень большие, то потом опять подъемы. Не всегда игроки готовы к тренерской тактике, потому что можно любую тактику избирать, как играли от обороны и нападать, но если ты физически не готов, то это все ни к чему и не приводит. И вот тут я должен будет уже серьезный вопрос ставиться о подготовке игроков и о покупке некоторых игроков, которые вообще не подходят Динамо Киев, а находятся в составе команды. И я думаю, с этой стороны надо пойти на жесткую, как это сказать, на жесткое изменение состава с тем, чтобы найти игроков тех действительно, которые хотят играть и могут играть. И уже из них влепить команду, и при этом, чтобы они полностью выполняли, потому что сейчас весь мир показывает тренерскую установку. Даже к Муринио в Реал Мадриде игроки, те, кто не подходит ему под тренерские его задумки, те даже ведущие игроки могут съесть запас. Ну, Но... І тоді ще одне запитання, яке теж не зможу оминути. Давай з тобою пофантазуємо. 1 липня 2012 року Київ, ти на трибуні Олімпійського Новленого, і матч фінал чемпіонату Європи Європи, Росія, Україна. За кого ти вболіватимеш? Ну я думаю, якщо те в тому то я буду болеть все-таки за Украину, потому что как бы тут живу и сейчас, хотя в душе тоже и за Россию, но хочу, чтобы выиграли, если за, потому что на своем чемпионате мира должен, думаю, если бы на следующем чемпионате, ой, на чемпионате Европы, да. на чемпионате мира будет такой же финал, я буду болеть за Россию уже, потому что это будет в России происходить. Ну, все, тоді домовилися. Тоді будемо чекати на таку зустріч. Ну, Хотілося б, так. Да. Дякую, дякую, Олеже, що завітав до нас у студію. Шановні друзі, гостем нашої програми був відомий футболіст Олег Саленко.